Ну, очевидно, не нашел правильные слова, не вышли на поле, я уже говорил, это здесь, кажется, где нас с короной на голове вышла команда, которая абсолютно не уважала себя, не уважала те часы, которые здесь проводила весь сезон, не уважала та команда, которая выиграла регулярные преимущества и, самое главное, не уважала фанов, которые пришли и очень-очень хорошо нас поддержали. Когда мы были, извините, выражение с буквой «Ж» начинается это слово очень глубоко, когда мы показали, что мы умеем то, что я перед ним перечислил, почему так было. Ну, несмотря на то, что мы сделали все, у нас доминация полная по, под кольцами, 19 подборов по соперникам, лидеры были закрыты в первом тайме, соперник не забил ни одного дедоска с дистанции в первом тайме, ну, не хватало пару очков. Ну, это может быть обрадовать, может быть, я не знаю, как будет следующая игра показывать. Но если мы будем выходить с таким отношением, во-первых, к себе, то нам здесь нечего говорить. Только и только это зависит. Здесь, ну, по-моему, мужская лига, мужской финал, не женский. А, Скажите, пожалуйста, о ситуации с Лайнсом. Почему у него травма? То есть, если вы были в предыдущей игре, он травму получил. И... Куда не было ничего известно конкретно? Ну, сейчас известно то, что ничего не известно. Будем посмотреть пару дней отдыха ему. Если, я надеюсь, он мужчина, с большой буквы, если он сможет заставить себя перебороть боль и выйдет на бой. У всех игроков, поверьте, всех игроков, которые играют уже в длинный сезон у нас, я думаю, за Маши то же самое, у всех есть болячки, есть микродауны. Здесь, как я говорил, ничего не надо выдумывать, ничего, просто быть мужчиной, заставить себя. Всем